Если вы хотите сэкономить на автобусных билетах из Германии в Украину, то смотрите цены не из маленьких городов, а из ближайших крупнейших. То есть, например, вот вы спрашиваете из этого маленького города, где 20 тысяч населения, оттуда будет до Криворога билет стоит 200 евро. Но если вам проехать там буквально в 11 километрах от вас, есть автобусная остановка в городе Бон где можно сесть на большой автобус и уехать за 74 евро с человека до Кривого Рога, то я думаю, уже лучше проехать эти несколько километров, в любом случае вам будет выгоднее, чем ехать на микроавтобусе. Поэтому ну, лучше всего спрашивайте у наших менеджеров, спрашивайте о помощи, пусть вам подскажут. Вот, как, как дешевле мне доехать до Кривого Рога? Допустим, я живу здесь. Вот посмотрите, откуда ходит ближайший автобус, поскольку ну, вы там ездите, допустим, из Германии в Украину раз в 6 месяцев условно говоря а, а мы с этим сталкиваемся ну, каждый из нас 10 20 30 40 раз в день поэтому естественно опыта в этом побольше поэтому обращайтесь к нам мы всегда вам подберем наиболее выгодный вариант то есть в данном случае из этого города 200 евро до Креоруга а недалеко от вас есть остановка откуда будет стоить 74 из бона вот и все. И цену можно проверить на сайте rubicon.com.ua